Вот это я попал в треугольник. Вроде бы тебя я не люблю. Почему тогда целую, не пойму, не пойму. Люблю. Говорила, что не любишь его, а сама ночуешь у него ночуешь. Завтра познакомишь с ним меня. Снова треугольник у меня. Быстро выхожу я из игры, чтобы не было беды. Почему тебя я ревную к нему? Видимо, тебя я внутри люблю, люблю. Внутри. Сколько быть нам вместе суждено? Я как будто попал в